потому что э, средства массовой информации, значит интернеты э, уже есть такие заголовками э, гаверла расформировано, э, гаверла нету, гаверла, значит, пораспускало. Да, мы действительно э, мы были руководством, значит, руководство поставило передо мной задачу. Я, мы было здесь собрание, мы довели до всего коллектива, что все с первого числа идут в отпуск. Вот, и все на телефоне, все ждут звоночка, когда если вдруг какие-то будут изменения что до финансирования, что до значит, открытия нашего, ну так не сказать, открытия бюджета, то есть какие-то будут изменения по финансированию, все, всех мы соберем, естественно, все будут рассчитаны, все со всеми мы рассчитаемся. Участие в следующем чемпионате ну смешно было читать Гаверла нету, Гаверла распущена Гаверла прекратила существование никто э, официально не заявлял, вот я поверьте как только мы узнаем о том, что э, нам скажут, что мы ликвидируем свое предприятие, ликвидируем свой клуб я сразу соберу вас всех и об этом об этом сообщу вам но пока э, такой, такой вопрос не стоит, пока мы существуем, мы клуб есть, есть руководство, есть люди, которые работают. Да, ну, они сейчас отправлены в отпуск, в общем-то, э -э, скажем так, по окончании сезона. В принципе, мы в прошлом году точно так же. Мы закончили, мы в не попали. Мы всех собрали, мы отправили. Ну, правда, э -э, люди получали заработную плату. Сейчас есть задолженность. Думаю, Надеемся, что эта задолженность будет ликвидирована и все получат заработную плату, свою, которую они заслужили. И будем надеяться, я думаю, что вы тоже бы хотели, чтобы наша команда э, участвовала в следующем сезоне. Потому что после, вы знаете, после вот этих выступлений, после этих, э, ну, э, не выступлений, а то, что было написано в интернете, все сразу начали звонки э, от болельщика. Вот простых болельщиков, вот, э, серьезных людей у нас в городе, которые ну, хотели, ну, попросили объяснить эту ситуацию, мы поэтому вас собрали, чтобы успокоить людей. А вы знаете, что наша команда, э, в общем-то, любима была не только, наверное, у нас, а поверьте, и ее э, по-своему любили, ну, наверное, по всей, ну, все жили, ну, многие жители нашей страны.